на 595 миллионов 705 тысяч гривен и составил 3 миллиарда 54 миллиона. Главным бюджетообразующим предприятием района является Смирская ТЭС, которая продолжила прошлогодний рост увеличила объем производства товарной продукции на 25%. Закрепилась позитивная динамика и на предприятиях Смир металлосервис, Энергия Литьё, ЭЛОКС, МАЯК и других предприятиях района. В 2011 году внешнеэкономическую деятельность осуществляло 15 предприятий при 13 в 10 -м. Внешний торговый оборот за 2010 год, сейчас проанализируйте цифры, 9 миллионов 983 тысячи долларов США. За 2011 год 9 миллионов 205 тысяч долларов США. Это меньше. Экспортные поставки составили в 2010 году 5 миллионов 739,9 тысяч долларов США, а в 2011 году 6 миллионов 682 тысячи гривен. А импортные поступления составили в 2010 году 4 миллиона 243 тысяч долларов, в 2011 году 2 миллиона. Почему так долго перечисляю цифры? Это очень важный показатель, который говорит о том, что идет импортозамещение товарами внутреннего производства. Мы меньше завозим, чем вывозим, значит производим сами. Объем реализованной промышленной продукции на душу населения по итогам 2010 года составил 33 285, 33 285 гривен. В 2011 году этот показатель вырос более чем на 25% и составил 41 688 гривен, что в два раза больше, чем в среднем по области. Промышленность продолжает оставаться основной базой для, розы, для роста районного бюджета. В 2011 году общая сумма собранных налогов бюджета всех уровней составила 186 миллионов. 175 тысяч гривен, что на 43 миллиона 739 тысяч гривен или на 30 процентов больше, чем за 10 год. В 2011 году по всем поступлениям налоговых сборов выполнение составило более 100 процентов. Ставя задачу усиления финансовой автономии, государство увеличивает помощь району. Мы сможем рассчитывать на еще больший объем дотаций и субвенций от государства, если сумеем и в дальнейшем увеличивать поступление в районный бюджет, в государственный бюджет, сохранять комплексный подход к проблемам районов, а также своевременно и качественно готовить проект на смертную документацию. Выполнение доходной части бюджета должно возможности своевременно финансировать запланированные расходы на социальную сферу. Хочу подчеркнуть, что рост доходов, как и в 2010 году, сопровождался процессами их оптимизации повышение их отдачи и жестким контролем за расходованием каждой бюджетной гривны. В 2011 году общий объем расходов бюджета района составил 226 миллионов 107 тысяч гривен. В сравнении с 2010 годом 195 миллионов 131 тысяча грн. Расходы увеличились на 30 миллионов 376 тысяч или на 15 процентов. В плане расходов бюджета 2011 года год имел ряд особенностей. В 2010 году мы в основном глотали проехи, оставленные прошлой властью. Вы помните, что большинство наших решений были вынуждены, поскольку годами не решали свои проблемы. Крыш, полов, неисправного отопления в клубах, отсутствовало или было дорогим горячее питание в ряде школьных столовых. подвоз школьников осуществляли частные структуры, нашими автобусами разрушались музеи памяти. Средства на решение этих проблем появились в районе в основном за счет освобождения бюджета от непрозрачных схем. Мы эти резервы экономии на сегодня еще полностью. В 2011 году мы начали решение стратегических для района задач на основе планирования социально-экономического развития района. Во-первых, для того, чтобы иметь средства на решение приоритетных задач, поставленных жителями района, необходимо было создать базу для дальнейшей экономии бюджетных средств. Этот путь лежит через повышение эффективности работы коммунального хозяйства, снижение его энергоемкости, однако требует значительных капитальных вложений. Чтобы сэкономить, надо было привлечь в район инвестиций, и нам это удалось. В 2011 году в рамках программ развития жилищно-коммунального хозяйства и энергосбережения построены и введены в эксплуатацию три новые котельные в Змееве и Боргах. Введена в эксплуатацию многострадальная котельная на Тарановском шоссе. Мы полностью возобновили проектную документацию, провели госинвест-экспертизы, ввели ее в эксплуатацию она на сегодня работает. Эти мероприятия позволили снизить тариф на тепло для жителей города Змеева на 12,5%. Обратите внимание, это в период, когда идет рост минимальной заработной платы, когда дорожают энергоносители. Мы снижаем и повышаем тарифы. Причем единственные в Украине. Об этом неоднократно говорил премьер-министр премьер Украины Николай Янович Азар. Новые экономичные котлы отапливают сегодня пролетарскую школу, Краснополянскую школу. Мельшанский форт и другие небольшие объекты, которых на территории района много. Все это дало возможность снизить потребление газа почти на 30%. В 2011 году закончена газификация паровая, скоро газ придет в Константу. Разработку проектно-сметной документации и софинансирование этих крупных проектов из бюджета района было потрачено почти 800 тысяч гривен. Но в результате мы получили государственное финансирование в размере более 34 миллионов гривен. Таких денег в район не приходило никогда. В 2011 году мы заложили базу для решения проблем качественной питьевой воды для 16-тысячного Змеева и почти 4-тысячного Лимана, где воды не хватало, ее качество оставляло желать лучшего. Мы доказали необходимость и добились рекордного финансирования как вложений, связанных и с этими проблемами. Мы ввели в строй биоплаты бомбфабрики, начали реконструкцию старых очистных, Сооружение микрорайона. Это решит проблему загрязнения вод МЖ и Донца. Комплексный подход к реконструкции водоснабжения и водоотведения позволит снизить энергозатраты водоканала и, несмотря на ежемесячный рост стоимости электроэнергии и минимальной заработной платы, не допустить повышения тарифов. В первую очередь на водоотведение. Стоит напомнить, что вопрос повышения тарифов был нами в свое время отложен. Сегодня РК ВКП уже вплотную занялась модернизацией системы водоснабжения. В 2011 году предприятием проведена замена семи глубинных насосов «Москважина». На Также была произведена замена трубопроводов общей протяженностью 1,8 км. Стратегическая задача 2012 года – это полная реконструкция наружных водопроводных сетей, замена изношенных ржавых труб. Такой проект уже выполнен для нас Харьков водоканал. Новая система водопровода очень дорогая. Ее общая стоимость более 7 миллионов гривен. И это средство мы планируем взять у государства. Если нам это удастся, то проблема питьевой воды в Змееве будет решена на ближайшие 50 лет. То же самое касается и ремонта. Основной объем работ по ремонту дорожного покрытия в 2011 году был проведен в районном центре. Думаю, это правильно, учитывая интенсивность движения. Всего из госбюджета на текущий ремонт автодорог коммунальной собственности было выделено 2 миллиона 180 тысяч гривен. 100 гривен добавил горсовет. Это в три раза больше, чем было выделено в 2010 году. И в 5 по сравнению с 2009 годом. Ремонт асфальтового покрытия продолжался до конца ноября. Ремонтные работы проведены на площади 4,3 тысячи квадратных метров автодорог. Причем разрушенные дороги не просто облатали, а укладывали новые большие участки асфальтного покрытия с применением новой техники. Я думаю, вы все ее видите. Кроме того, на дорогах района проводилось планирование обочин, удаление аварийных деревьев, установка дорожных знаков, скашивание травы и прочая работа. Усилиями филиала «Змейской автодор» с начала года текущий ремонт проведен на автодорогах местного значения, в том числе устройство уравнивающее слово на автодороге харьков змеев балаклея гороховатка ямочный ремонт проведен на автодорогах Чемужок, Партиховка, Мерефа, Павлоград, Змеев, Таранов, Змеев, Мерефа, Харьков-Змеев, Балаклея, Борки, Люковатка, Подъезд к уборки. Общая площадь 11 173 квадратных метра. К сожалению, технические средства нашего автодора ограничены, и мы видим, да, что в этом году дороги тоже по этим направлениям оставляют желать лучшего. Я думаю, в этом году мы будем подходить к ремонту этих автодорог по-другому. Необходимо отметить те советы, которые подошли к подготовке дорог к зимой к зиме наиболее активно. Это Чемужовский, Зитковский, Задонецкий, Тарановский, Шелудковский, Генеевский, Нижнебешкинский, Борковский, Соколовский, Соколовский Змеевской, горсовет, Где помощь в ремонте аварийных участков дорог проводилась при участии спонсорских средств. В результате в эту зиму у нас не было участков дорог, куда не могла проехать скорая помощь, пожарная или ремонтная. В планах на 2012 год не только продолжение ремонта дорожного покрытия, но и ремонт наших мостов. На автодороге харьков змеев балапей где планируется ремонт и дороги, и тротуара, на автодороге бабаи черки на подъезде к селу Гусиная Поляна, где планируется восстановление ограждения общей протяженностью 154 метра. Я очень надеюсь, по крайней мере, мы к этому готовы, и есть все основания полагать, что мы сможем расширить дорогу, которая ведет к нашему национальному парку. Это позволит решить 20-летнюю проблему запуска рейского автобуса, Нормального, нормальной доставки наших жителей в райцентры и обратно. И, естественно, он простит задачу каштальонов в несут пенсии и, я думаю, принесет новый вектор для развития нашей реоперационной зоны. Жилищно-коммунальное хозяйство и особенно работы по благоустройству района продолжают активно финансироваться, в том числе и за счет спонсорских средств. При этом сумма этих поступлений сравнима с бюджетными затратами, иногда и превышает. В 2011 году продолжалась работа по восстановлению уличного освещения. Всего за данный период было установлено 346 уличных светильников на территории Землевского горсовета, Камельшанского, Соколовского, Нижнебешкинского, Чемужовского, Лиманского, Задонецкого, Воровского и Скорпаевских сельских советов. За 2011 год в Змеевском районе только за счет спонсорских средств появилось 12 новых детских площадок, в том числе 6 змеев, и в центре города новый детский дорогой комплекс. Планах строительства детского кафе. Первый год работает на территории Змеевского района централизованный сбор твердых бытовых отходов. Сегодня этой услугой охвачено более 75% населения района. И пусть пока еще эта система не показала всех своих достоинств, работает с перебоями, но это важный шаг к сбережению здоровья населения Змеевщины. Главной проблемой предприятия остается недостаток необходимого количества техники и острая нехватка денежных средств, связанных с низким уровнем платежей населения. К сожалению, некоторые политические силы и СМИ обманывают наших граждан, призывая их не оплачивать оказанные услуги. Должны понимать, что мы вредим себе и мы вредим здоровью наших детей. Можно продолжать это делать, только рационально или и справедливо по отношению к ним решать вам. В 2010 году коммунальщики получили два новых современных мусоровоза на базе КАМАЗ. Бортовой самосвал. В 2011 году еще один мусоровоз и освенизаторскую машину. Областной совет выделяет нам деньги на покупку еще одной машины. Это позволит полностью решить проблему вывоза твердых бытовых отходов. В 2010 году был обновлен контейнерный парк Змеева, установленный баки в Боровском, а с начала 2011 в Зитковском, Лиманском, Задонецком, Чемужовском, Боровском, Соколовском совете. Всего за 2011 год в населенных пунктах района установлено 665 мусорных контейнеров. Развитие материальной базы предприятия позволит к концу 2012 года проблему с городом ГО решить для всего района. А пока, несмотря на то, что в большинстве населенных пунктов района приняты правила благоустройства, борьба с несанкционированными свалками продолжается. В 2010 году было ликвидировано более 240 свалок, в 2011 – 75. И это уже вопрос нашей культуры. Свалки все равно появляются. Я понимаю советы, где еще не налажен вывоз твердых от бытовых отходов. Но там, где эта услуга уже предоставляется, возникновение свалок недопустимо. Нужно работать, вести разъяснительную работу. Я думаю, это принесет ожидаемые плоды. В 2011 году перед сельским хозяйством района стояла непростая задача. С одной стороны, надо было обеспечить благополучную зимовку скота в условиях нехватки кормов, вызванной засухой 2010 -го года, и увеличить поголовье коры, свиней и птицы. С другой – нарастить производство озимых и ранних зерновых и нормализовать силу оборота. Также выполнить плановые показатели по всем видам продукции растений и эмоций. В 2011 году получен валовый сбор зерновых 104,7 тысяч тонн, что в 3,5 раза выше уровня 2010 года. Это не такой информативный показатель, потому что вы помните 2010 год. Он был катастрофическим для сельского хозяйства всей области, поскольку зимой Посевы уничтожила ледяная корка, а лето было аномально засушено. Но тем не менее, объем вызывает достаточное уложение. Урожайность по району составляет 43,7 центнеров с гектара. Урожай ра... ранних зерновых 35,6 центнеров с гектара. Лидером по урожайности ранних зерновых стало фермерское хозяйство Строгова 41,5 центнеров с гектара. Агрофирма имени Гагарина 47 червоный Володин 37,1, Солы 36,2, Пальвы 36,2, Гениевская 35,3. Самая низкая урожайность ранних зерновых в 2011 году, как и ранее, получена в хозяйствах Благодатная 27,1, Рустамка 27,7. Мы выполнили задание областной администрации по формированию региональных запасов продовольственного зерна для выпечки социальных сортов хлеба. Для Харьковской области на 2011-2012 год. Если вы знаете, что это такое, мы сдаем зерно в резерв, и определенные предприятия, которые занимаются выпечкой хлеба, гарантируют не повышение цены на социальные сорта для населения. В Государственный региональный фонд Харьковской области было реализовано 6257 тонн зерна. В целом по району подсолнечника получено 24,4 тысячи тонн, на 77 тысяч тонн больше, чем в 2010 году. Урожайность по району составляет